Неизвестный сталкер, с вами Безликий и профессор Икс. Сегодня мы исследовали заброшку. Вот это вот. А остальное смотрите в видео. Пошли. Пролез, да? Ай. О, смотри, что нашел. Слышь? Кто-то ширяется. Да. Конвейер. Ой. Видимо, еще один цех завода. Видно все. И поздно наверх. Пескоструйная очистка. Пескоструйная очистка. Да, в этом помещении только трупы складывать. В этом помещении только трупы складывать, говорю. Пойдем наверх. Место для трупов.
Вот здоровый. Хочешь туда? Чё так? Он длинный. Большой. Во, я еще нашел одну. Хрень, я еще одну хрень нашел. Вон там еще одна впереди. Пошли дальше. Маузер. Ага. У них крыша течет. Надо это пожаловаться. Ага. Айям. Бля. А прикинь, сколько тут металла? Сколько здесь металла, говорю? Ну, вообще пиздец. Поставил башню, спилил, короче, отвез, сдал. Неизвестный сталкер, с вами Безликий и профессор Икс. Сегодня мы исследовали заброшку. Вот это вот. А остальное смотрите в видео. Место для трупов. Вот здоровый. Хочешь туда?
Чё так? Он длинный. Дальше. Во, я еще нашел одну. Хрень, я еще одну хрень нашел. Вон там еще одна впереди. Пошли дальше. Мамблер. Ага. У них крыша течет. Надо это пожаловаться. Ага. Айям. Бля. А прикинь, сколько тут металла? Сколько здесь металла, говорю? Ну, вообще пиздец. Свою башню спилил, короче, отвез в зал. Пошли дальше. Следующий корпус.